5 августа 2014 года в дежурную часть Комсомольского райотдела поступило сообщение о заминировании Херсонского речного порта. На место выехала следственная оперативная группа, были проведены все необходимые мероприятия и уже вечером этого же дня за совершение данного преступления был задержан 24-летний житель города Херсона который был доставлен в Комсомольский районный отдел, где он дал признательные показания. Сознался полностью в совершенном преступлении и рассказал также еще о четырех фактах, которые были совершены им ранее, о минировании областной прокуратуры два раза, о минировании здания правосудия и о минировании Херсонского апелляционного суда.